Национальный парк Орловское Полесье. Земля, воспетая Тургеневым в его записках охотника. Обширные лесные массивы площадью более 70 тысяч гектаров лежат на северо-западе Орловской области. Даже зимой здесь чувствуется пульс жизни. Птица, притаившаяся на дереве, след недавно прошедшего зверя – все это расскажет внимательному наблюдателю о жизни притихшего зимнего леса. Это дом множества видов животных и растений. Часть из них являются краснокнижными. Здесь и обитает наш герой, историю которого мы хотим рассказать. Зубр – самое большое сухопутное животное Европы. История этого зверя весьма поучительна. Когда-то его ареал простирался от Байкала на востоке до Атлантического побережья Франции, от тайги Скандинавского полуострова на севере до горных лесов Закавказья на юге. Уже в историческое время территория, на которой обитал зубр, сократилась вдвое. Причиной этому была охота и вырубка лесов. В Древней Руси на княжеских пирах подавалось до сотни жареных зубров. А появление огнестрельного оружия значительно ускорило истребление этих гигантов. В последние века зубр стал заповедным зверем, на которого охотились только цари и их приближенные вельможи. Но это не спасло косматых гигантов. Уже к концу 20-х годов прошлого столетия зубр полностью исчез из дикой природы. Но это не конец истории, а только ее начало. Национальный парк Орловское Полесье стал новым домом зубров, где они должны начать свое возрождение. Здесь постоянно кипит научная работа, читаются лекции по экопросвещению туристов. Круглый год сотрудники национального парка проводят в лесу. Они занимаются мониторингом популяции вольноживущих зубров и осуществляют подкормку в зимнее время. Орловское Полесье было не случайно выбрано местом, с которого начнется возрождение диких зубров в нашей стране. Обширные смешанные хвойные и лиственные леса граничат с массивами Калужской и Брянской областей. В перспективе это будет единая территория, способная прокормить необходимую для выживания популяцию. Ученые считают, что нужно более 1000 животных, чтобы обеспечить достаточное генетическое разнообразие и уберечь зубров от рисков вырождения. В середине 90-х годов в леса Орловского Полесья были выпущены первые, ставшими вольными зубры. С тех пор популяция постоянно пополнялась зверями из питомников, в том числе и зарубежных. Сейчас поголовье зубров успешно растет и приближается к 1000 особей, живущих в 3 обособленных группировках. И, похоже, зубрам пришлись по душе леса Орловской земли.
Сегодня Национальный парк Орловское Полесье привлекает ежегодно десятки тысяч туристов. Увидеть собственными глазами могучих быков – одна из причин, по которой люди стремятся сюда. Многим не безразлично будущее этих великанов. Администрация области и представители крупного бизнеса участвуют в судьбе зубров. Например, Сбербанк собрал средства на закупку необходимого для Орловского Полесья оборудования. И сейчас через платформу «Сбер вместе» любой желающий может помочь нацпарку в покупке кормов. В прошлом году Сбер организовал первый экотур в Орловское Полесье. В гости к зубрам приехали журналисты и блогеры, благодаря которым удалось привлечь внимание к программе сохранения вида. Зима – непростое время для лесных обитателей. Земля надежно укрыта снежным одеялом, а жизнь – постоянный поиск пропитания и суровое испытание морозом. Зубрам в это время тоже непросто. Они ведут свою борьбу за выживание. Из-за глубокого снега им трудно передвигаться, а питаться приходится корой деревьев. По приказу подкормка зубров начинается с 1 ноября и длится до конца марта, начала апреля. Все зависит от погодных условий. Мы кормим зубров ежедневно сено и овес. В зимний период мы занимаемся не кормлением диких животных, а именно подкормкой. Каждое утро в национальном парке кипит работа. Грузятся тюки сена и мешки овса. Плохая ли погода, беспутица ли, корм всегда будет ждать зубров на их любимых полянах. Здесь все выгрузят, разложат по кормушкам и начнут свистом подзывать животных, которые держатся неподалеку. Зубры привыкли и доверяют здесь человеку. День за днем, год за годом, этот скромный и важный труд коллектива возвращает нам то, что мы уже однажды потеряли – диких зубров. Животные держатся настороженно, но уже не как в прежние времена, когда человек безжалостно их уничтожал. Сумеем ли мы стать другом этим прекрасным зверям? Мы верим, что гармония между зубром и человеком возможна, и что это только начало истории. Истории, в которой эти величественные животные будут нашим природным наследием. А у наших потомков будет возможность восхищаться этими лесными исполинами. Дорогу осилит идущий. И у нас с зубрами эта дорога должна быть общей.